Отлично. Все, Колянчик, тормози, тормози, тормози. Вот так происходит захренение по-христиански людей, которые, которые вот поп карман говорил, которые остатки. Только что, вот я снимаю. Газета, от по-христиански. Вот здесь вчера мы снимали еще кости. Были вот так вот Христианское захоронение. Специально, вот это трактор, который вырывал, экскаватор. Вот вот здесь вот теперь такое вот происходит. Это тальное база, в общем. И вот здесь вот кости. Христианское захоронение сейчас происходит. Видимо, вот агенты похоронные службы, которые, наверное, тоже принимают активное участие. Хлопці, ви знаєте, що тут останки? Решти людські я? Хто вам сказав заривати їх? Скажіть, хлопці. Ви Бога не боїтесь, ні? Там же ж поп каже, що будете людей. Перепоховання. Оце таке перепоховання. От бачимо таке перепоховання. Ось воно, це перепоховання. Коли поп казав, що він вибере решти. Урочище Журавське. Отак, ось, ось воно. Хлопці, то вы не стесняйтесь, вас не покажут Покажут вот это, что вам Мовчан сказал робити. Вот так вот, бачимо, да?